Привет, ребята! С вами я, Серж Абалымов. И сегодня я покажу вам, как готовится одно интересное, как называла моя бабушка, снадобье. Зима продолжается, где-то она более теплая, где-то менее, но тем не менее зима. Люди болеют, простывают, и для этого им надо чем-то лечиться. Конечно, можно пойти в аптеку, накупить различного рода лекарств, порошков, каких-то там чаев, которые как бы помогают. Но есть одно хорошее народное проверенное средство. На первый взгляд оно может показаться довольно странным, но это только на первый взгляд. На самом деле, несмотря на кажущуюся несовместимость ингредиентов, это средство очень хорошо помогает от кашля, от простуды, расширяет бронхи, ослабляет воспаление в горле, освобождает пазухи носа. И делается оно, как всегда, просто и проверено временем. Итак, это сироп от кашля, изготовленный из нескольких трав, и вы будете удивлены, пиво, но пиво хорошего. Приступим! Для приготовления чудодейственного сиропа от кашля нам понадобится 3 лавровых листа, 3 гвоздика гвоздики, половину палочки корицы и 200 грамм коричневого сахара. Ставим на газ кастрюлю и начинаем разогревать в ней сахар. На медленном огне постоянно помешиваем. Сахар начал карамелизироваться. Как только он полностью растаял, снимаем его с огня. Смотрите, не передержите, иначе сгорит. Только вот стал жидким, все, можно снимать. Ну, в данном случае я просто выключил газ. У меня газовая горелка. А если это электрическая плита, конечно, нужно снять и поставить на холодное место. Ну и теперь наш необычный ингредиент. Это пиво. Я взял хорошее, настоящее немецкое, слабое. Надо сказать, что сам я по жизни, что называется, не пью. То есть от слова совсем, не употребляю алкоголь. Не нахожу в этом никакого смысла и, самое главное, удовольствие. Ну, безусловно, я пробовал в своей жизни там что-то, но просто ради интереса, как это на вкус, что это такое. Но иногда какие-то вещи, связанные с алкоголем, в допустимых количествах и в данных рецептах могут быть полезны. Как я уже сказал, пиво это же не только алкоголь, это же определенный набор ингредиентов. Ну и сейчас мы его зальем в наш сироп и сделаем основой для настоя на нем остальных ингредиентов. Зажигаем горелку, не сильно, медленный огонь, ставим нашу карамель. Если она не застыла, если вы быстро успели открыть бутылку пива, это ничего, это хорошо. Но если даже она застыла и стала как конфета, это тоже ничего, потому что вместе с пивом она разогреется. Выливаем. Так. Отлично. Забурлило. И постоянно помешиваем до образования однородной жидкой массы. Надо стоять рядом и мешать, иначе убежит. Ну вот, сахарная карамель начинает растворяться, отлепляется от дна кастрюли. Вот теперь, когда полностью пиво растворило сахар, засыпаем туда наши ингредиенты: лавровый лист, гвоздику и корицу. И оставляем это кипятиться, время от времени помешивая, на медленном огне на 15 минут. 15 минут прошло, сироп загустел немножко, выключаем газ или отставляем на холодную горелку. Вот такой красивый, очень темный, такой коньячно-темно-янтарный цвет. Ну или цвет виски.
Ну, у нас же ингредиент с небольшим количеством алкоголя, поэтому и сравнения такие. Вот, видите, тянется. Вот слегка, отлично. И теперь оставляем под крышкой еще где-то минут на 15 настаиваться и остывать. Ну что же, посмотрите, какой получился сироп. Вот он застыл, он стал таким вязким-вязким. Теперь мы его процедим в баночку. Пока процеживается первая часть, я выловлю ложкой из кастрюли самые крупные части сиропа. А точнее то, на чем он настаивался. Последние капли нашего сиропа стекли. Закрываем баночку крышкой. Сейчас пойду ее сполосну. Ну вот. Лекарство от кашля и простуды готово. Можно его начинать принимать. Сейчас расскажу как. Ну а принимать его очень просто. Столовая ложка полная. Три раза в день. На ночь обязательно. Можно и детям. Алкоголя здесь не осталось. Главное, чтобы пиво было очень качественное. Напоминает по вкусу чуть-чуть пирог с корицей. И гвоздика, и особенно лавровый лист дают небольшую горечь. Сладкий, но не приторный. Очень приятный. Особенно хорошо помогает от кашля, вызывает мокроту. Если мало одной ложки, ну можно еще половинку. Все, друзья, просто и эффективно. Будьте здоровы! Смотрите мой канал!